Кашель звучит в окружении звезд. Он совсем непростой, этот кашель всерьез. Кашель звучит у тебя за спиной. Это в спину удар, это острая боль. Нет серьезней беды, нет серьезней проблем. Кашель жизнь осложняет, кашель слышится всем. Кашель кризис усилил, он тревогу создал. Экономика в минус, рейтинг Модис упал, и врачи скажут снова: наступает сезон, кашель он для здоровья, как желательный сон. Выпьем мы витаминку, что-нибудь для души, а причины для кашля пробуй их, поищи. Полежим под одеялом, пар картошки в себя, организм еле дышит, снова слабость пришла.